какую-то вызвали, хоть нет? С той стороны лей! Блять, я одного ключик или нет? Что тут взрослый, а? А мне тут здесь, с стороны, голову, давай ближе! Скорую-то хоть вызвали, нет? Да там живой еще! Нет! Что забуксировать и выдергивать? А да, подъедь, не плохо! Плохо, плохо! Блять, ни один включитель не работает, блядь, ебаный в рот, блядь. Вот я говорю! Кружельку, кружельку, да, кружельку! Блядь, мы его не ставим все равно, блядь. Че? Открывай, открывай, с той стороны лей! С той стороны! Просто, давай, просто, дерни! Давай. Давай, быстрее, давай сюда, машину! Давай, машину подгоняй, давай, друг! Лево. Блять, кабина загорелась, все, блядь. А ни один включитель не работает, сколько дергали, блядь. Секунду выдерни. Все. Стой, вызвуха нет. Блядь, здесь же пожарки в колхозе есть, блядь, ебаный в рот, блядь. Пиздец, блядь.